Как вы знаете, в преддверии Евро 2012, да и вообще во всем мире, и в нашей стране тоже, города... Города, и если в мировом масштабе говорить и страны, они э, конкурируют с собой уже что-то на торговых марок. И, естественно, каждый город, который хочет быть туристическим и привлекать к себе туристов, он озабочен этим вопросом формирования туристической привлекательности. И э, э, этот процесс не происходит без брендирования города, соответственно, озабочен этим процессом. И вот он... Э, Поскольку процесс в Чернигове был начат еще в прошлом году, и он должен получить свое логическое завершение. Вот на сегодняшней встрече мы должны проговорить уже о том, что было сделано, посмотреть сравнение с другими городами и о том, что будет делаться, каким образом это будет ну, легализировано в нашем городе. И перед тем, как передать слово заступнику Мискову Анне Анатольевне Романовой, я бы хотела сказать, что на сегодняшнюю встречу мы приглашали представителей депутатского корпуса и глав фракций, и глав контрольных комиссий, и э, людей профильно, которыми этим занимаются. Вот, причем приглашали много раз, и лично, и информация была вывешена на сайте. Но вот людей, которым действительно э, волнует и болеет брендирование города, ну вот вы видите за этим столом.